Привет, вы на канале Ирокекс. В этом видео у меня будет DIY. Мы будем делать стиральную машинку для кукол и будем делать шкафчик для мелких деталей. Что нам для этого понадобится? Для стиральной машинки нам понадобится коробочка либо из-под духов, или такие маленькие коробочки для крема. Вот. И белая бумага. И мы обклеим эту коробочку белой бумагой. Нам понадобятся бусинки, чтобы они были не круглые, а плоские. Это будут кнопочки, вы можете сделать видно. Можете сделать либо из пластилина, либо их нарисовать. Вот я обклеила мою коробочку, и вот что у меня получилось. Эта кнопка у меня, она как будто бы она крутится. Здесь у меня разные режимы, а это кнопка включения. То есть вот это очень-очень легко сделать. Просто обклеиваете. Вот так вот она открывается. Как и настоящей машинки, здесь еще есть отделение. И туда мы можем положить грязную головку куколок. Следующее, что нам нужно, это суперклей, но можно горячим клеем склеить. Нам нужны 6 или 8 вот таких спичечных коробков. Мы их делаем либо по 3, либо по 4 штуки. И склеиваем их вместе. Если у вас бумажный скотч, можно вклеить им, как делала я. И я просто покрасила это красками. Вы можете сделать так же, как и на стиральной машинке. Вы можете так же, как на стиральной машинке, кнопочки. Вы можете открывать, но мне неудобно, потому что всегда придется вот так открывать. И вот я приклеила такие мимимишные наклеечки, как говорят. И здесь у меня лежит, здесь у меня лежит папочка, здесь у меня лежит коньячок. Ну вот. Да, извините, что давно не было видео. Школа. Следующее видео выйдет, наверное, либо завтра, либо послезавтра. Там я буду делать лизуна без клея и с зубной пастой. Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал.